Четырехлетнему сыну Самата и Дины Жапаровых нужна дорогостоящая операция. В части накопленных денежных средств недостаточно. Семья надеется на помощь общественности. С четырех месяцев он начал заболел эпилепсией. Ему поставили диагноз. Нам нужны сейчас средства на лечение этого ребенка. Мы вот, ну, надеемся, что нам сейчас народ поможет. Что наш, ну, наш ребенок Алихан вернется, как и все будут ходить, посещать садик, школу благотворительной акции, которая продлится до 1 июня, планируется собрать более 100 тонн бумажного мусора. Принимается все, кроме картона и газет, говорят активисты молодежного крыла. Данная акция уже проводится второй год. В прошлом году в рамках данной акции было собрано более 35 тонн макулатуры. Активное участие в акции принимают организации образования, государственные учреждения, индивидуальные предприниматели. Организаторы надеются, что не останется в стране и общественность. За дополнительной информацией можно обратиться по телефону 36 20 78. Анна Куликова, Урал Амренов, Акпарат.